Дорогие друзья, сегодня, как всегда, я, Кирилл, и сегодня мы играем в стикибряки. Всем привет! Ваня, крутой Вадим, крутой Денис, крутой Илья, крутой Дениска, крутой Костя. И Ваня газ! Знак победы, когда галишь. Пошли! Да. Давай, считай! Прочь, Диса! Саня, я с Ильей. Дениска нас победил. Ох, мам. Я. Давай ты ему делаешь, не пали. Сейчас не пали. Ну что слышу, пойду, ты звезды. Это Ваня, он сказал. Майнкрафт. Кирилл не успел. Ты не успел. Стики-браки! Вот по 2 раза, раз ошибка. Стики-браки, ошибка у тебя. Стики-браки, ошибка у тебя! На 2 раза! Ну, ты мне 2 раза! Ошибка у тебя. Ты что, кукуня, 1 раз? У меня ошибка! Гали! Я не галю! Гали. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Евгена. Опять сюда? Нет. Нет, нигде. Извините, пожалуйста. Наша 21 Я буду звонить наебал. Давай ты спрашивай. Вадим идет искать. Вадик идет искать. А Женю можно? А? Хорошо. Он в ванну через полчаса будет. Опа, на, иди-ка сюда. Голова! Стики-браки я. Он новенький. Мой брат. А он умеет считать до 50. Он у меня умеет А? до 10. Ого! Будет до 10. Так, раз. И подождешь. 2, 3. Подождешь. Все, давай ты газ. А как его зовут-то? Даня. И с нами Даня. И с нами Даня. И с вами Вадимка. Какие-то. Я пилюля ей. Нас не видят. Засними это. Засними.
Они читеры, говорят. Мы читеры. Нас никто не видит, нас вас не видит. Don't sleep, Паша. Он меня первого. Он нас перепутал. Нечестно, ты меня первого. Давай, гаси его, Ты два говоришь, раза! я. Сказал. Два раза сказал. Даже три. Да, три раза сказал. Так сейчас таки блядь, я шукал тебя. Я. Все, я за него. Я за него. Нечестно, он маленький. Нечестно. А я его на имя не знаю, так что все, так он-то может прям сам заснуть. Ребята, скажите вы, что без подсказки. Без подсказок. Кто на месте кашу варит, тот 4 конно галит. Пошел я пока покачаюсь на этой качельке хреновой. Тиса, молодец. Ого-го-го-го-го. Уже загорелся. Не я. Один газ, я его застукал. Нет, первым. Нет. Да. Ошибка была. Нет. Да, ошибка у него. Нет, он сказал 3 раза Кириллки. Давайте дальше. А? Не понял. Ты знал, когда ты слышишь? Нет, я вот так кто-то теряю.